2-0 удачный початок игры для Тироса так я не помню, что Федо с ведущими командами турнира так распочинал Тирос вот. этот день настал Нична на Лига Винницы. Другий коло. Сергей. 17 номер. Но я сегодня, вот только заметил, официально в складе команд Снежинский Влад заявлен и за Тирос, и за Арсенал. Ну... Распочинает игру Влад Сегодня за команду Арсенал Возможно по ходу игры Он переместится в Тирос Но было бы куриво момент такой Свидания. Но таких моментов у нас Почти не бывает Что в одной игре Гравейт играл За разные команды. команды. Евген 2-0, 6-42 до конца первого периода. Так, по кількости гравців. Сейчас порахуем. 1, 2, 3, 4, 5, 6 гравців на лаве запасных Тироса. И 5-6. Это же надо совпадение. 6-6. Полноценные две пятерки. Ну, а на трибунах три глядача. По всей видимости, Сергея Петлинова. Из арсенала. Ох, как шайба тут небезпечна. Для меня небеспечно И для камеры. Сергей Вакулич, вот как раз шайба. Сергей. Ну, по володінню шайбою арсенал, взагалі-то попереду. От по рахунку по грі, то поступається. Буде цікаво.